Днем, когда светло, когда не надо включать свет, и решила, что надо, не жалея себя, вязать, вязать носки ребятам, которые сегодня мерзнут, которые нас защищают. Связала одну пару за ночь. Нет, это будет не так быстро. Давай я подключать всех. Носочек должен быть такой, чтобы можно было одеть в берцы, чтобы ребятам было удобно, тепло. Одна пара 75 грамм, и я уже знаю, сколько уходит на эту пару. И даю. Вот тебе, пожалуйста, клубок. Вот он с этого клубка. Есть одна пара, даже останется. Плявать в фетре Раньше вязалось очень много. И я вязала, и свитера, и жилетки. А носки умеет каждая. Сама начала, предложила одной, второй, подключились. И вот сейчас уже человек 10, кто как может, кто-то ко мне приходит, садимся вместе. Как раньше было, вот говорят, раньше сидели, называлась это сиденка. Сидели, вязали, шили. А сейчас мы вяжем по нужде, вяжем носки для солдат, для ребят, которые нас защищают. Я уже вяжу девятую пару. Уже все село знает. Я если кому-то звоню, чисто попросить. А я уже слышала, мы как раз собираемся к вам. Ага, все, пришли. И какой хлопот он не пили у нас на врата там. Хлопот, мило, мамо, мой тупер у Либи. Белгород и от гости, и на книги с решками. Книги с решками садится с Одессы. манджа, манджа, пильшка, манджа. Яйга, наш табанец. Меня зовут Ольга Ильинична Кичиджи, Наше село находится на юге Одесской области, называется село Виноградовка. Здесь живут в основном болгары. На пенсии давно. Я вообще по профессии медик. Живем, слава богу, ни в чем не нуждаемся, с мужем и вдвоем. Как-то со здоровьем, ну, как, как говорят у нас, согласно паспортных данных. Самое страшное было тогда, когда я обычно телевизор включаю чуть попозже, а соседка, она как привыкла, что она включает его в 6 утра, мне позвонила в 6 часов. Оля, началась война. Конечно, сразу паника. Конечно, волосы дыбом, дети в Киеве. Телевизор только на э, марафоне включен у нас, и мы только это смотрим. Я телеграммы э, читаю и, и вижу, что там творится. Слава Богу, что сюда не доходило. Мы только молили Бога, чтобы нигде не бомбили. Работы по дому вот как-то отвлекает, что-то на огороде сделать. Как только началась война, как и все, так и точно та же наши жители нашего села, наши болгары, вообще, я считаю, люди сочувственные в громаде. Было сказано, что нужно собирать продукты. Мы сразу откликнулись, и кто что мог, кто банки с тушенками, кто помидоры, кто огурцы. Мы освободили полки, все туда отвезли. Надо будет и это передадим. Потом было сказано какие-то вещи, вся наша улица теплых вещей. Я помню спортивный костюм, кофта спортивная, кужух. Дочка когда-то шила кужухи, и такой кужух ну, прям прям новый совершенно. Тоже пусть бы кого-то согрели эти вещи. Хотим, чтобы хоть как-то, чтобы мы помогли, чтобы ребята выжили, чтобы ребята выстояли, чтобы они победили и спасли нас всех от этого страшного врага, который напал. То, чего мы никогда в жизни не, не думали и не гадали, что доживем до такого, что война начнется в 21 веке, когда все здесь у нас было мирно, тихо, жили, каждый, каждый что умел, делал. Мій рідний син, воїну мій, без тебе сумую. Як тобі там у цей важкий час, повір, серцем чую. Повертайся додому, моя ангел, мій воїн, до батьківського дому. Собрались ми. Кроме того, що ми делаем хороше, благое діло, ми ще общаємося. Мы еще вот даже кто умеет петь, поет. Кто-то даже вот песня, которую спела Инна Дмитриевна, заставила нас и поплакать. Тут есть чему плакать. Все мы слышим, видим, как привозят, и в наше село вот привозили погибшего, который был вот на Херсонской полосе. Вся улица встречала на коленках. Это нас, конечно, объединило, и я думаю, что такую нашу идею, нашу эту акцию поддержат многие, особенно женщины в болгарских селах, да и не только, я думаю, да и не только. Конечно, я не думаю, что это будет большой комфорт, но все равно это, хоть они почувствуют нашу заботу о них. Давайте, девочки, служим сложим все носочки, где что мы постарались, все женщины виноградовки Тарутинской громады, которая находится на... В юге Бессарабии, мы хотели сделать что-то полезное для наших ребят, чтобы они согрелись и смогли защищать нас и изгнать этого оккупанта с нашей страны.